Продается уютная квартира с отличным ремонтом, мебелью и техникой в самом сердце востребованного района Минска по адресу Независимости 88. Квартира площадью 32,4 квадратных метра расположена на 4 этаже 9-этажного монолитного дома 21 года постройки. Благодаря расположению окон во двор и оптимальной высоте этажа здесь тихо, спокойно и комфортно. Сделан качественный ремонт, установлена вся необходимая для комфортной жизни бытовая техника. Дизайн оформлен в светлых тонах. Интерьер создает ощущение уюта и простора. Дом оборудован просторной парковкой, как подземной, так и наземной. Во дворе современная детская площадка и зеленая зона, а главное, всего в 100 метрах парк Челюскинцев. Эта квартира готовый вариант для тех, кто ценит комфорт, функциональность и престижное расположение. В пешей доступности станция метро парк Челюскинцев и Московская, остановки транспорта. Звоните и записывайтесь на просмотр. Возможно, это именно ваш новый дом.